На сегодняшний день у меня в одного есть право подписи. Если, допустим, меня вызывают не про Петров, то некому даже подписать никакие ни финансовые документы, ни детские там и все остальное прочее. Если уже не говоря о том, что если там не дай бог, где-то что-то, я ухожу в больницу или еще куда-то. То есть эта ситуация Какая ситуация это, значит, на сегодняшний день сложилась такая, как сложилась Секунду. в феврале месяце? Ряда была расправа. Значит, секундочку внимания, а пожалуйста. Потому что такого демарша у нас не было никогда. Василий Леонидович, ага. я вас попрошу, когда э, вы выступаете или депутаты, э, как э, ведущего, попросить присутствующих на сессии вести себя корректно, без аплодисментов, без счета голосов и прочее на сессии есть секретариат, который это будет делать. У нас есть счетная комиссия, которая будет делать. И еще один момент. Давайте, уважаемые депутаты, будем предельно откровенными. Недаром депутат Черный выступил с предложением, чтобы э, давали информацию подробную, неоттекаемую, на момент проведения сессии, кто, где, по какой причине отсутствует. Потому что те члены общественной рады или общественники, которые были на семинаре в понедельник, слышали и видели, сколько на этом семинаре было людей. Не всегда у нас семинары, и вообще, это вообще, по-моему, я не помню, последний раз, что семинар проводился в понедельник. Так сложилась информация, ситуация. Как правило, семинары проводятся в пятницу, но на этих семинарах присутствует от 10 максимум до 15 человек. Потом все это выносится на сессию. Непонятно, кому это надо. Я понимаю, что выборы на носу, но давайте, уважаемые депутаты, уважаемые присутствующие, возьмем себя в руки. Мы час не можем утвердить повестку дня. Вместо того, чтобы рассматривать вопросы асфальтирования города, отбиваться от этих собак, рассматривать вопросы коммунального хозяйства, тарифов, мы не можем утвердить повестку дня. Да вы посмотрите на себя, ну разве же так можно себя вести? Извините. Вы отлично знаете и понимаете, что до выборов осталось три месяца. Брат кого-то нового человека на заступнике, нужно проходить проверку два месяца. То есть получается человек раздервать место на один месяц. смысле, один. Если значит, назначаются заступники из числа работников исполкома, то есть они проверку не проходят и приступают к выполнению своих обязанностей сразу же. И то, что я провел, что право подписи только в одного у меня в городе. И значит, в случае чего некому будет подписать финансовые документы, это будет стабилизировать эту всю работу. Значит, я предлагаю. по Прозадження на посаду заступника міського голови, гова або Львова. Згідно закону України про місцеве самоврядування в Україні, керуючи законом України про службу у на місцеве самоврядування, стаття 32 України та враховуючи згоду працівника Готової міської ради, вирішила затвердження на посаду міського голови, голова або Львовну. За на кого за выполнение ограниченных прав на постельную комиссию э, явной, скорее, власть, а а в департаменте депутатской деятельности, регламенту, законности, э, а прокурату полиции в связи с Ягодским Значит, э, то за то, чтобы э, призначить значит, временно на, до э, значит, выборов на три месяца, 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 Можно затвердить, ну понятно, что на три месяца, скажем так. Да.

Милорадик, что это беспокоит? Так, я же вы То, давай а вы же комиссия, не, а вы а есть <связь> Ой, боже. я, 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 помогаю. я так, Не, не, секундочку. Я 27. 27. 25, вы, вы говорили депутатик 26. 26, и есть мой голос. 27. голосов. хорошо. Значит следующая, значит, на посаду мисковой главы, значит, затруднительной мисковой главы Беретко Наталья Ну, считать не буду. Дальше все. Значит, голосование. Кто за? Что предварительно? Нашу голосовать. Кто за? Да. Раз. Раз. Два. Три. Четыре. Пять. Пять. Шесть. Семь. Восемь. Четыре. Четыре. Одиннадцать. Двенадцать. Тринадцать. Четырнадцать. Четырнадцать. Кто против? Посilia. Кто воздержался? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять. Так, питание тоже не проходит, да? ]程... Так, третье питание. Значит, на протяжении большого периода времени, да? У нас слава не лучше слава. Значит, свое время значит, получит право мы интернет потому что когда уходила воробей, значит, там было очень много неангуленных услуг и т.д. и т.п. То есть, в принципе, был, скажем так, фонд, заработной платы денег. Чтобы в нем на, сегодняшний день мы пока справлялись сами. То есть, это нужно зарплату и брали человека на эту должность. Но, в связи с тем, что у нас с вами скоро выборы, а, значит, первую часть права непосредственно участвует в подготовке выборов и так далее и тому подобное. То есть, э, то есть настала такая необходимость, чтобы значит, назначить затраты часть числа. Значит, я предлагаю ручку Виктору Николаевну. Она много лет работает, знает эту ситуацию, работала в этой ситуации, значит, и прошу поддержать. Значит, ставлю на голосование. Рішення No5, як позатвердження на посаду керуючих справами секретаря виконавчого комітету Закороцької міськради є... Вікторія Ніколаївні, згідно закону України про місцеве самоврядування місцевосов'язання, керуючий закону України про службу оборони місцевого самоврядування 32, враховуючи згоду працівника, Тороцької міськрада вирішила затвердити на посаду керуючка справу секретаря виконавчого комітету Закороської міської ради Лучку Вікторію Миколаївну. Честно скажу, не кандидатуры не разглядались. Значит, ну, разглядали кандидатуры из числа работников из Опять же, брать человека со стороны два месяца проверки. Значит, уже даже, скажем так, в средствах массовой информации, где там, в интернете, везде, уже с тех пор появилось, значит, обвинувачение в мою сторону, что я специально не призначаю, значит, человека, потому что я хочу сорвать Я не хочу зарплати вибори. І потім я допомагаю, саме швидше рішення, тому що я провів, що человек може вже завтра підступити виполненські, йому не треба проходити два місяці. Тобто із 6 роботів кандидатури? Чи має вона досвід проведення виборів? Я вже казав, значить, на сьогоднішній день коронавір має досвід не одного проведення виборів. Виборати на ті, на ті. Я не помню, скільки це Так, пожалуйста. Хочу запропонувати нас в в То, на цю посаду від імені депутатів в чоловічно. Від імені частини депутатів. Чому? Тому що людина фахово підготовлена до цієї роботи. І в нас вже на дві кандидатури, а ми будемо рішати. У нас успокомі немає роботника депутатів. внутренней mm -hmm. политики. Светлана Владимировна давала вам письмо не в Нет, мне не, не давала. давала. А я за я депутат. И право. И право. Читайте закон. Значит, э -э ставлю на голосование. Кто за то? чтобы затвердить за за на посаду керующей справами в Федеральном комитете и Виктория Николаевна. Прошу голосовать. Кто за? Так, раз, так, Кто против? Кто воздержался? Раз, два, три, четыре, шесть, семь, восемь, десять, десять, десять. Они проходят, да. Васили... 4 компания занимается само собой. Да. Василий Венич, а, да, Вене вы сегодня часто говорите, вас услышали. Вы знаете, я вас услышала. Когда вы сказали, что э, там получилось, э, спасибо депутатскому корпусу, что у вас э, нету не зама, а не секретаря городского совета. Вопрос выборов меня не очень волнует. Почему? Потому что он проходил всегда и пройдет так, как Но. надо. Вопрос выборов. Я так думаю. Я хочу вернуться к заму. Хочу вернуться к заму. Дело в том, что предложить замов, это в первую очередь, э, кандидатуру зама, это в первую очередь ваша прерогатива. Э, Василий Венегович, а, я не знаю, как поверили, Ивановна, а может быть мы э, рассмотрим кандидатуру Анжелы Владимировны. У нее есть опыт э, работы э, зама городского головы, хотя бы по вопросам экономики. Я так понимаю, вы сказали, не дай бог я заболею. Да, не дай бог вы заболеете, я так понимаю, что работники и управление труда и соцзащиты, допустим, и э, образование, и с полком, а даже остаться без заработной платы. Поэтому, Василий Невинович, не может быть, вы рассмотрите кандидатуру Анжелы? А я же не предлагаю, я же прошу Владимира. Вы же не услышали меня, любила Алексеевна с таким тоном услышать. Я предложила городскому голове понимаете? Но я не могу я... извините. Извиняю. Я предложила городскому голове рассмотреть кандидатуру, поскольку э, поскольку должность секретаря городского совета э, секретаря, я прошу тяни, поскольку должность секретаря исполкома, это не те обязанности, которые у заместителя городского головы, он не подписывает финансовые документы. Спасибо за внешнее предложение. У нас полтора часа прошло, значит, секундочку внимания. Все, до конца. Значит, Аджава Владимировна, нет, знаете? Аджава Владимировна. Значит, Я в принципе не против, как миссии голова назначить вас заступником своїм. значит, вы даете согласие на то, что вы будете работать заступником. Спасибо, конечно, за предложение, но я не готова сейчас. Давайте сделаем перерыв. Давайте После перерыва. перерыва, да? Она отдумает. И пшеничность просить согласие. Секундочку. Так, хорошо, пожалуйста, ваши Не, я просто хочу сказать, уважаемые депутаты, до конца созыва остается два месяца, три месяца. Выборы впереди. Вы представляете, что такое организовать выборы и их провести? Исполком остается без зама, вообще без зама вы без... Ну подождите, но я же вам не мешаю. Без управляющих. Ну так сложилось. Ну давайте Сложилась. сейчас включим свои базы все и подумаем, как проработать эти три месяца, чтобы мы не лицом в лязь и принимали решения своевременно и правильно. Ну пожалуйста, давайте. Если вы не хотите эти кандидатуры, давайте другие, но давайте конкретно обсуждать эти вопросы. Мы ж просто в противостояние какое-то идет и не Какого решения. Кто-то против кого-то воюет. На да давайте для города чего-то предпринимать, чтобы можно было работать и принимать какие-то решения. Предлагайте, давайте будем обсуждать. Но не надо никакого противостояния, пожалуйста. Я вас... уважаемые депутаты, вопрос зашел в тупик, Так да? Понятно, значит, там у кого-то амбиции, у кого-то не амбиции. Значит, ну, в принципе, что ситуация очень сложная на сегодняшний день. Значит, нету ни одного зама. Допустим, часто приходится ездить в область вызывают. Во-первых, даже все бывают два совещания, где я один не успею, я забыл, скажем так, это в отношении. Значит, то же самое после, по секретарю этого самого, значит, по секретарю То есть, если мы хотим с вами сорвать выборы, ну, тогда давайте принимать решение. Я предлагаю. Значит, сейчас делать перерыв на 20 минут, потом все собрать в зале. Еще раз подумать, и потом вернуться к этому вопросу. В принципе, 20 минут, даже больше, минут на 30 прошло перерыва. Значит, я все-таки хочу вернуться к вопросу по замам. Значит, что вы надумали, потому что ситуация... И значит, ситуация очень сложная. У кого будут такие предложения? Значит, я честно говоря плохо себе представляю как может функционировать в город И этот весь организм значит довольно сложный. Я, например, как руководитель градообразующего предприятия, зачастую бываю в командировках, но я знаю, что выполняю обовязки генерального директора мне заступны, чьи главный инженер или заместитель, один из заместителей генерального директора. Документы подписываются, выплачивается заработная плата, выплачиваются налоги, предприятие функционирует, и я в этом отношении спокойно. Значит, по телефону мне докладывают о состоянии дел. То есть, в принципе, любое крупное предприятие, малое, среднее предприятие, руководитель имеет заместителя, который позволяет решать и закрывать те или иные вопросы. Поэтому у меня есть все-таки предложение. Я не совсем понимаю вот эту ситуацию противостояния, которая нарисовалась у нас на сессии, но давайте хотя бы одного зама, пусть даже не первого зама, но хотя бы одного зама выберем. И если мне память не изменяет, после вот этих вот революционных событий Майдана, когда у нас было обезглавлено руководство города, по сути дела, мы, у всех было общее мнение и обращались в Говор о Али Львовне, чтобы она все-таки оч очевала и выполнила поиски, и была заступником. Не думаю, что что-то серьезно изменилось значит, с Говор или с нашей позицией в этой ситуации. Я просто предлагаю депутатам поддержать это предложение значит, и все-таки прислушаться к рекомендациям и в качестве заместителя обратно на этот период договора о выборе. это мое предложение Значит, давайте тогда, значит, что -то проголосуем за то, чтобы э, был, был, хотя бы один заступник. Я не говорю, что я бы два заступника, но хотя бы был, был один заступник с правом в процессе заступника. Э, какое ваше мнение? Ставим на голосование или нет? Ставим. Не за... не ставим, ставим. Значит, ставим на голосование. Хорошо. Я, я, я ставлю на голосование. Значит, кто за то, чтобы затвердить на посаду заступника местного головы? Просто заступника местного головы. Ова А. Прошу голосовать. Кто за? Я я вернуться оно включено в повестку Не надо. Не нам, не не надо. Просто ставится на голосовать. Еще раз я повторяю. Еще раз повторяю. Кто за то, чтобы затвердить на посаду заступника без головы? Вова а, а, у любого, Прошу голосовать. Кто за? Так, считаем. считаем. Просто уже Та ні, у нас 2. Та це 1. Чому? Тому! А це 20. Та це 12. Та це 17. Чому? Та тут 2 і 4. І сьогодні тут 2 і 6. А ще так. А ще раз. Та подивіться, подивіться. Та чекайте. Та чекайте, тоді ще раз. 20 чи 1? 22. 22. Та з мемом не забув. Та 2. Та 2.

16, 17, 18, 19, 20, 21. 19, 20. Вы голосовали? 21. 21 человек. 21 человек. 21 человек. Человек похож. Какой у нас руководитель? 21 человек. 21 человек. Якие вещи? 500. У меня пошли

Что Я могу сказать по этому поводу, что спасибо вам, господа депутаты, что предупреждаете работу. Значит, то, что, скажите, так не назначили секретарями комфору, значит, на этом самом, значит, выборы у нас немножко по-другому начинают. Вот, и, так же, Значит, хорошо. Значит, значит, единственное, что я могу вам сказать и пообещать, уважаемые депутаты. Значит, я, чтобы работать дальше, значит, буду постоянно привлекать сюда председателей комиссии всевозможных по вопросам всем. То есть, если вы будете проводить здесь значит, по 50 процентов значит, времени ежедневно в русском тогда не обижаются.